Ти, ну, Ти просто чудо, настригаємося тобою. Ти, кожен день. Цю країну врятують персональні санкції. Тиск з боку заходу і тиск з боку майдану в кінці кінців змусять владу йти на результативні переговори. А, влада освоїла. Чудовый трюк, когда розказнями про те, что просто треба поменять закон, просто треба поменять конституцию, можно что-то изменить реальную суть Украины. Нет, без другого компонента, а именно невидворотности, покарания и выполнения домовленостей, ничего не будет. Еще раз, страну врятують персональные санкции. вот мы все время говорим о том, что есть какая-то бандитская власть и что есть народ. Но на самом деле все эти логические исследования, вот Евгений Иванович Головака только что говорил, показывают, что для 47% людей в этой стране, Це не бандитська власть, а своя любимая власть. Що с з цим? Ну, я думаю, що без серйозної роз'яснювальної роботи все одно не обійтися. Справа в тому, що э, Схід і Південь э, глибоко всередині впевнені, що це бандитська влада. Просто бандитськість цієї влади перекривається для одних. Релігійним фактором, наприклад, приналежність до московського патріархату для других фактором російської мови, для третіх союзом з Росією. І вони всі прекрасно розуміють, що Янукович це бандитська власть. Но є фактори, які це покривають. Тобто карти, які це покривають. Як Обрати ці тільки цілеспрямованою, регулярною і щоденною пропагандистською агітаційною роботою. Другого варіанту не існує. Не хто готов це робити, і хто це робить, і, і як це робить? Ну, Я думаю, що Майдан зробив сильнішу пробоїну в цьому моноліті, І тепер цю, в цю пробоїну треба, е, образно кажучи, закачувати е, ідеологічний матеріал. Пробої не треба розширяти. Е, Дніпропетровське, Запоріжжя показали, що туди можна йти. І там можна шукати союзників. Це це просто робити дуже цілеспрямовано і організовано. І ця пробоїна буде розширятися. Ще е, е, рік тому не можна було собі уявити мітинг на 500 чоловік в Донецьку. Не можна було собі уявити європейський мітинг в Донецьку, а зараз він є. Тому тобто, це є робота, вона, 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 е, вона дає результати. Тобто, той толчок, який дав Майдан, однозначно треба розширяти на схід і на південь. Евгений Иванович, а вы не боитесь того, что наоборот э, концентрируется и солидаризируется вот тот антимайдан по той стороне Майдана? И что э, противоположность тому, что говорит Тарас, что пробоина, наоборот, там идет консолидация сил? Нет, это, это факт, действительно, что касается юга, там сложнее ситуация, действительно там, там есть уже посеяны некоторые элементы сомнения. Что касается Востока Украины, вот особенно меня поражает Харьков, там ситуация значительно сложнее, и вот э, это много, наверное, зависит от того, что там военно-промышленный комплекс. Ну, такие. что люди пострадали от разрушения военно-промышленного комплекса, и вот они особенно обижены на все, на все изменения, которые произошли. Но мне кажется, тут какой тут путь? Вот и, и я вам приведу пример, и всегда его привожу. 10 декабря мы собрали э, заседание правления социологической Ассоциации. У нас в составе этого правления так исторически сложилось. Всего один львовец и два киевлянина, остальные все представители Юга и Востока и президент тоже, ректор Харьковского университета Бакиров и мы осудили разгон мирной демонстрации, мы призвали власть единогласно, кстати, осудить тех, кто виноват в силовом разгоне Майдана, и предупредили власть, что если это не будет сделано, будет происходить нагнетание очень серьезной напряженности и раскол страны. Что, собственно, и начинает получаться. Власть не прислушна. Вот если бы все профессиональные организации, вот это я не понимаю, где голос профессиональных организаций, и если бы мы могли, и, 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 и вот на этом примере хотя бы, когда мы нашли консенсус, просто у нас не было ни одного против. Хотя это были кремчане, харьковчане, прежде всего, Днепропетровск, Запорожье, это было единое мнение людей, правда, мы это профессионально понимали. Но я думаю, что если бы мы смогли собирать такие профессиональные собрания по всем. Начиная с юристов даже. Нельзя думать, что все юристы. Вот одесские юристы. 27 mm -hmm. одесских юристов уже выступили с таким же заявлением. Вот этот путь, я считаю, абсолютно перспективный и возможный. И таким образом, через вот эту вот все-таки элиту, она достаточно развита, это в общем-то образованные регионы. Мы могли бы давить на власть. Вот тогда бы власть испугалась по-настоящему. Если бы она увидела, что она теряет способ влияния. Понятно, они влияют на тех бюджетников, которые от них зависимы. Но на этих людей она не может влиять. Вот таким образом можно было бы. Это вот фактор очень мощный. Я считаю, что это очень перспективный путь. Когда люди собираются по профессиональным, сообществам, не по идеологическим, они могут, они могут ответственно принять решение. Бизнесу должно быть выгодней поддерживать силы самообороны, чем кормить бесчисленную армию контролеров, проверяющих и прочей мафии, которая этот бизнес выдаивает. Майдан должен стать органом власти, поскольку реальная власть, к сожалению, от управления страной за эти три месяца уклонилась. Поэтому Майдан должен определить свои полномочия, Майдан должен получить, сформировать организационные ресурсы, инструменты своего влияния, такие как силы самообороны. И Майдан после этого должен наводить порядок на тех территориях, которые признают легитимность этого органа власти, признают его влияние. Это, как минимум, должно быть контроль исполнения законодательства, прежде всего в налоговой сфере, да, на для тех предприятий, которые находятся на территориях, которые считаются с мнением Майдана. То есть на этих территориях нужно Прекратить все эти поборы, маски-шоу, безосновательные взятки, вымогательства со стороны коррумпированной государственной мафии. То, что имеет место сейчас, к сожалению, повсеместно. Поэтому, как только Майдан покажет стране, гражданам, бизнесу, да, что он является силой, способной обеспечить порядок и способной защитить от произвола мафии в погонах, ситуация поменяется. И как это будет тот механизм саморегуляции, который полностью лишит легитимности а, действующую группу людей, силовиков, и переведет ситуацию в рамки политического диалога и консенсуса. Я недавно был на 112-м канале. Я говорю, вложены деньги. Но, кстати, я говорю, на Я они вынуждены глотать. Они вынуждены глотать, я говорю, вот то даже на деньги. І як тільки вони починають в відповідь здавати альтернативу, то да і кого б вони не прилесіли, він все одно скарблюється. А відповідь достеменно статучного на питання, яке став і розумів, що її не існує в природі, була лише спроба відшукати версії відповіді на це питання. Вона складалося враження, що абсолютно всі намагалися у своїх відповідях уникнути неминучого. Таке враження, що і країна з останніх сил намагається уникнути неминуче. Тут на ще до, до початку програми виникло питання: що буде, коли переможе революція. Залишилась відповідь ще одна дуже важлива, кого переможе революція. Я думаю, що і залишається при своїй думці. Що на сьогодні, якщо аналізувати те, що відбувається в Україні, то кількість переможених набагато перевищує кількість потенційних переможців. Нам доведеться ще доводити своє право бути повноцінною державою. На цій ноті. До новых встреч! Счастливо! <связь>